Добрый вечер, привет всем. Сегодня нашел много интересной информации, хотел с вами поделиться. Ну вот, такая женщина есть в социальных сетях, Наира Заграбян. Очень много сейчас про нее информации, тут решил вам много рассказать. Она написала: Пашинян сам не уйдет, я слишком хорошо его знаю. Ну вот, это политик, она депутат от процветающей Армении, есть такая партия, она написала, что Пашинян так просто не уйдет и что надо применять все средства протеста, разрешенные законом, чтобы убрать его с власти. И вот еще Заграбян не любит азербайджанцев, и, как сказать, часто такие статьи потом в Фейсбуке, и там пишет, вот, в общем, она здесь написала, что на своей странице Facebook фотографию опубликовала церкви Спитак Хач, и она написала: на церковью Спитак Хач в Анкасаре подняли флаг Азербайджана. Да будут прокляты предатели и оправдывающие предательство. Прокомментировала она фотографию. Вот это, здесь флаг висит азербайджанский. В общем, я зашел, стал собирать информацию про нее. Сейчас я вам расскажу, что я тут нашел. Депутат от фракции «Процветающая Армения» Наира Заграбян заявила, что она и ее коллеги получают угрозы от разных лиц из-за критики в адрес премьер-министра Николы Пашиняна. В эти дни я и мои коллеги получаем множество угроз от разных лиц. Они угрожают убить, сжечь нас и наших детей за критику в адрес Николы Пашиняна, сообщила Заграбян на своей странице. По ее словам, есть сведения о создании вооруженных банд, которые намерены свести счеты с оппозиционерами. В общем, сейчас еще вот такая новость. Я вам как раз вчера рассказывал про этот Худовенский монастырь, и вот что она заявила про этот монастырь информация. На площади Свободы в Ереване было собрание, и она там заявила, что со всех армянских храмов, находящихся в районах, которые должны быть переданы Азербайджану, снимают кресты и колокола. Вот это заявила сама Наира Заграбян. И вот дальше. Она недавно разговаривала с предводителем Карабахской епархии, епископом Паргевом Мартиросяном. И вот что она сообщила. Сейчас они снимают кресты и колокола с монастыря Дадиванг. Вот она про этот монастырь говорит. И Дадиванг пытается спасти фрески и хачкары. Это камень и крест. Вы понимаете, что это такое? С наших храмов снимают кресты, сказала Заграбян. По ее словам, у представителя армянского духовенства осталось всего 4 дня, чтобы успеть спасти все эти реликвии. Ну вот, она сказала, что сейчас армянские священники снимают, как по ее названию, кресты, хачкары и пытаются спасти реликвии. Ну, я, в общем, дальше решил зайти на Facebook и посмотреть информацию, что она пишет о ситуации в Армении. И, конечно, сейчас я вам зачитаю, был шокирован. Вот ее заявление недавнешнее. Вот, я сейчас вам буду читать, вы сами слушайте. Турки входят в Сюник метр за метром. Потом я на карте покажу этот город. Правительство – это труп. Сюнянцы держат границы родины. Армянской стороне пришлось отступить 800 метров от территории села Арвуз Сюникской области. Азербайджанские солдаты потребовали отступить на 800 метров от села Сюник-Аравуз при рисовании границ. Сейчас я вам на карте покажу, посмотрите. Вот это село Сюник. И вот здесь уже азербайджанские солдаты делают, как сказать, демаркацию границ. Вот здесь уже. И практически они уже 800 метров зашли в это село.
Сейчас я вам дальше буду зачитывать все. Так, мэр деревни Аграм Овсепян пытался вести переговоры с азербайджанцами, но турки пригрозили, что если не вернуться обратно, мы сожжем беспилотную технику. Тут неправильно она написала. В общем, если что, будут какие-то протесты, они поднимут беспилотную технику и всех вас уничтожим. После недельного удержания деревенских позиций аравузийцам пришлось отступить. Турк обошел заповедники, деревни и очень важные высоты. Ничего себе заявка. Так что тут здесь турецкие военнослужащие, что ли, вместе с азербайджанскими уже какие-то высоты обошли? Так что уже правда говорят, что турецкие миротворцы уже подтянулись сюда, что ли, к этим границам. Но она сама пишет, я читаю, как она пишет. Так, разумеется, ни одной из правительственных переговоров с турками не обнаружилось. Оказывается, уже какие-то переговоры правительства с турками идет. И после всего этого найдется, кто скажет, Арцах не сдался, и теперь турки не войдут в Сюник. Турки уже в Сюнике. И я хочу видеть кого-нибудь такого. Так вот, понимаете, вот еще она говорит Сюник и Аравуз. А посмотрите, все правильно она говорит. Вот Сюник уже, говорит, турки вошли. А вот вам и Аравуз. Тоже на границе стоит практически. Вот он, Аравуз. Вот. И сюда, что ли, опять же, азербайджанцы уже продвинулись на территории Аравуса. Но это по ее словам. Это лично ее слова. Как она написала, так я говорю. Это вам уже тут судить. Я просто зачитываю, что Наира Заграбян написала в своем... Ну и вот, правильно, Аравуз, вот. Она написала. И написала, блин, патриотические земли. Она так написала. Вот тебе и патриотические земли. Так, какие еще новости так у нас? Ну и тут такой сейчас, как сказать, клип сделал. Сейчас попробую запустить. Так, где тут он сейчас? Помните, сейчас я как раз вот тут сейчас врублю. Так, где он тут? Так. Там, когда демаркация границ была, и, как сказать, это армяне не давали, как сказать, подойти. Это раньше, как бы сказать, те года очень было строго, что, мол, не подходи, мы тебя уничтожим. Ну и вот сейчас, смотрите, такой ролик сделал. Это как будто Пашинян. Сюда нельзя. Сюда нельзя. Тут следы. Нельзя сюда. В чем дело? Товарищ, нельзя. Я здесь живу. Сюда нельзя. Это Пашинян говорит. Это как будто Макарчан, но это как Пашинян. Сюда нельзя, здесь граница. Сейчас мы тебя... Друг, мы тебя сейчас... Я тебя как брата прошу. Как брата. Не подходи. Не подходи к границам. Не подходи. Не подходи. Ну и вот, после того, как война закончилась, это сейчас примерная картина такая, что Пашинян подходит к Путину и просит о помощи. Я Путина изобразил как Савелий Крамаров. Послушайте, что говорит Пашинян. Слушай, Друг. У тебя хорошие глаза. Сразу видно, что ты хороший человек. Помоги, пожалуйста, теперь. Пойдемте. Извините, назвали. Давай. Лет через 5. Лет через 5, говорит Путин. Путина самого тут в каталажку уже сажают. После того, как договор кончится, трехсторонний, о перемирии, через 5 лет помогу, говорит, сейчас пока не могу. Помогу. Поможешь. Ну и вот, я говорю, поможешь через 5 лет, когда уже срок договора придет, может, тогда и поможешь, сейчас уже все. Ну и вот, идут, как сказать, перемирия, все нормально, идет границы, все, сделали демаркацию границ, и азербайджанские, армянские военнослужащие подают друг другу руки, и все. Все нормально,
Все разобрались с границами, никаких проблем нет. Давай, до свидания, все хорошо. Ну вот. Ты заходи, если что. Ты заходи, если что. Ну ладно, вот такие новости, ребята, на сегодняшний день. Как сказать, что нашел интересного, то я вам показал. Ну вот, как сказать, да, Наира Заграбян правильно заявляет, что Пашинян сам не уйдет. Я слишком хорошо его знаю. Ну да, и вот теперь сторонники Пашиняна даже угрожают и ей самой, и ее, как сказать, партии, и даже детям. В общем, сейчас, ребята, там будет, я чувствую, революция. Уже такая накаленная обстановка. Ну и последняя новость, чуть не забыл. Вот, хорошо, что вспомнил. Так, 300 молодых ребят скрываются в лесах, это Саркисян заявил. Так что это уже информация серьезная. Я думал, там в районе Гадруда уже скрывается всего лишь где-то, вот, Гадруд, где он тут? Вот он. В районе Гадруда небольшая, их там численность 30 человек. Так оказывается, знаете, сколько уже там человек? Там уже 300, говорит, молодых ребят, армян, военнослужащих. И вот он что написал. Более того, один человек по имени Александр Радов недавно направился в Карабах и через своих родных выяснил, что порядка 300 молодых ребят скрывается в лесах, расположенных на территории подконтрольных теперь Азербайджану. Они пытаются выбраться оттуда, однако никто не может им помочь, потому что в Армении власть недееспособна. Так что вот, ребята, давайте обращайтесь к этим миротворцам, пускай высылают российских миротворцев с минерами, саперами, потому что там не пройти. И берут российские флаги, чтобы их потом не расстреляли сами же армяне. И пока не поздно этих выручают 300 человек, иначе они там замерзнут, и уже и продуктов там нет, и с голоду помрут. Так что вот информация для армянских матерей, для вообще... Там, оказывается, их так много, я сам в шоке. Я не ждал, что-то они прячутся, и где они там в Гадруде, там в этих лесах. Так что вот такие, ребята, дела. Пускай их выручают российские миротворцы. Ну все, всем спасибо, всем пока. До новых встреч.